Ребят, всем привет. Приехала Шкода Кунцево в автосалон, сдал машину в сервис. Что мне сказали, как бы изначально будут пытаться отрегулировать направляющие крышки багажника, чтобы она не стучала. Ну, если не получится, тогда нам нужно будет еще раз записываться. И уже там будем выезжать, типа, полигон, не полигон, как он сказал, типа, ну, будем смотреть, если не на видео снимать стук, как бы, и будут там уже менять либо направляющие, либо стойки газовые, вот эти опоры крышки багажника. И тут у меня еще вчера косячок такой был. Завел автомобиль, не включается магнитола, короче. Я прям вообще весь был на измене. Как бы, ну, короче, завел машину. И она не включается, в общем. Заглушил машину, вышел, закрыл ее. Бортовой компьютер погас. Думал, может, поможет. Нифига. Короче, завел, поехал до дома. Минут 5 ехал, и она сама по себе произвольно включилась. В общем, у кого что-то подобное было, короче, сотрудник сервиса сказал: берете, заводите автомобиль в такой ситуации, снимаете все цельным видео, короче, одним, снимаете приборку, то, что автомобиль заведен, снимаете то, что пытаетесь включить, магнитола не включается, выходите из автомобиля, также, ну, то есть с магнитола переводите на приборку, то, что видно, что она работает, выходите из автомобиля и снимаете под лобовым стеклом винку от автомобиля. И потом звоните на свой дилер, сервис, и они вам дадут там либо номер WhatsApp, по которому это видео скинут, и там будут уже решаться, как бы, все ваши проблемы. Поэтому, ребят, как-то так. Всем пока. Так, ну что, уехал я от официального дилера, из сервиса. В общем, отрегулировали мне направляющие. Стук пропал. В принципе, вообще, как бы, все классно. Сказал мастер сервиса, если с магнитолой еще такие проблемы будут, не будет включаться, заснять на видосик, отправить им, и будем решать проблему, как бы. Ну, надеюсь, больше этого не будет. Очень хотелось бы это, потому что, блин, я все-таки в Шкоду верю, что могут они нормальные вещи делать, чтобы не подводили. Думаю, это единичный случай, как бы, именно в моей машине. Не знаю, как у других, если что, пишите. Вот, ребят, настраивали вот эти вот штуки. Не знаю, как они называются. Вроде как они сказали, направляющие. Короче, они стучали. Таких хрени. Сказали, что настроили, но стук пропал, по крайней мере.